В Эр-Рияде начались переговоры России и США. В Торонто при посадке перевернулся самолет. Кока-кола вернется в Россию. Сегодня вторник, 18 февраля, в студии Кирилл Седов. Подписывайтесь на канал, так это видео увидит больше людей. В Саудовской Аравии проходят встречи делегаций России и США. На ней представители стран обсуждают подготовку переговоров Дональда Трампа и Владимира Путина. С российской стороны во встрече участвует глава МИД Сергей Лавров и помощник Путина Юрий Ушаков, который входил в переговорную группу в начале войны в 2022 году. Делегацию США возглавляет госсекретарь Марко Рубио. С промежуточными итогами встречи уже выступил глава Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Дмитриев. Он заявил, что российская сторона передала американцам свои предложения по торгово-экономической тематике. Также чиновник добавил, что начался диалог по вопросу санкций, конечно, уточнив, что они ударили по США больше, чем по России. Кроме того, Дмитриев назвал примерные сроки переговоров. По его словам, прогресс в них возможен в ближайшие 2-3 месяца. Ранее администрация Трампа сообщила журналистам, что планирует добиться прекращения огня в Украине к Пасхе. Это конец апреля. О переговорах высказался и нынешний коллега Трампа Илон Маск. Он перепостил видео российских пропагандистов о приезде в Саудовскую Аравию делегации из Москвы и подписал его фразой «Вот так выглядит компетентное руководство». Представители Украины в этих переговорах не участвуют. Президент страны Владимир Зеленский накануне уже заявил, что власти Украины ничего не знают о планирующихся переговорах в Саудовской Аравии, не будут принимать в них участие и не намерены признавать какие-либо достигнутые на них договоренности. Нет на встрече и европейских дипломатов. Накануне главы стран Евросоюза провели экстренный саммит в Париже. По итогам встречи президент Франции Эммануэль Макрон заявил, что в Европе нужно увеличить инвестиции в безопасность. Кроме того, он подчеркнул, что Украине нужны гарантии безопасности в случае прекращения огня. Нужно быть уверенными в том, что Путин не нападет вновь. Ранее Британия и Швеция заявили, что рассматривают возможность направить в Украину своих миротворцев. Впрочем, канцлер Германии Олаф Шольц позже сказал, что эти обсуждения преждевременны. Сегодня стало известно и то, какую сделку США предложили Украине. В сети появился проект соглашения по редкоземельным ресурсам. Этот документ глава Минфина США, по данным журналистов, привозил в Киев 12 февраля. Документ первым опубликовал малоизвестный ресурс Clash Report. Однако подлинность документа и некоторые детали сделки подтвердили источники изданий Daily Telegraph, Financial Times и Economist. Условия сделки журналисты прямо называют кабальными. По нему США забирают половину текущих доходов Киева от добычи ресурсов и 50% стоимости всех новых лицензий на добычу, выданных третьим лицам. Вашингтон получит почти полный контроль над большей частью сырьевого сектора Украины. При этом никаких гарантий безопасности Киеву этот документ не обещает. По данным издания Economist, у президента Украины на встрече был всего час на ознакомление с этим документом. Напомню, что Владимир Зеленский это соглашение не подписал. В Торонто при посадке перевернулся самолет компании Delta Airlines. Пострадали минимум 18 человек. Самолет следовал в Канаду из американского Миннеаполиса. На его борту находились 76 пассажиров и 4 члена экипажа. В результате пострадали как минимум 18 человек. 3 находятся в тяжелом состоянии, 1 из них ребенок. По предварительным данным, все члены экипажа и пассажиры живы. Власти Канады проводят расследование. Российский чиновник убил человека на охоте. Первый замглавы Богучарского района Воронежской области Алексей Кажанов охотился со знакомым. По данным связанного с силовиками телеграм-канала «База», в процессе чиновник решил разрядить ружье и в этот момент случайно нажал на курок и попал в своего товарища. На место вызвали скорую помощь. Врачи отвезли мужчину в больницу, но он скончался. Следственный комитет ведет проверку. Минпромторг России не собирается поощрять или стимулировать возвращение иностранных брендов в страну. Об этом сообщает агентство РИА Новости со ссылкой на пресс-службу ведомства. Там отметили, что освобожденные после ухода иностранных компаний ниши будут и дальше замещаться отечественными производителями. Ранее в Союзе торговых центров рассказали, что переговоры о возвращении в Россию брендов в частном порядке ведет группа Inditex, которой принадлежат такие бренды, как Zara, Bershka и Stradivarius. Пресс-секретарь Кремля Дмитрий
Дмитрий Песков в понедельник заявил, что в случае своего возвращения западные бренды могут продолжить конкуренцию с российскими производителями. Между тем, Coca-Cola якобы готовится к возвращению в Россию. Об этом сегодня пишут телеграм-каналы Мэш и Шот. По их данным, внутри компании уже обсуждают стратегию по работе с конкурентами. Coca-Cola планирует возобновить производство на тех же заводах, что и до ухода из России. Напомним, что после начала войны компания официально заморозила свою деятельность в стране и официально не контролировала качество продукции. Сумма требований телеканалов России Google превысила 2,8 дуодециллиона рублей. Отмечу, что дуодециллион – это число с 39 нулями. Иски связаны с невыполнением обязательств по восстановлению аккаунтов российских медиа на YouTube. В понедельник в арбитражном суде Москвы прошло очередное заседание по этому делу. Юрист Google, участвовавший в заседании, отметил, что сумма выглядит нереалистично. Цитата: «Всех активов на планете Земля не хватит. Даже в нашей галактике нет ресурсов, чтобы покрыть такую задолженность». Конец цитаты. По его словам, данная сумма не отвечает принципу соразмерности и, цитата, «порождает процессуальных гомункулов». Конец цитаты. Суд эту позицию не поддержал. И еще о Ютубе. На наш канал уже подписано 2 800 000 человек. Спасибо, что вы с нами. Нас и вас становится больше. Подписывайтесь на наш канал. У нас интересно. Увидимся. Пока.